В 2014 году в области началась реализация государственной программы здравоохранения Подмосковья, рассчитанная до 2020 года. Она принята с целью улучшения состояния здоровья населения, обеспечения доступности и улучшения качества оказания медицинской помощи жителям региона, а также повышения эффективности медицинских услуг. В этом году в программу вошла Дмитровская городская больница, ее терапевтический корпус с отделениями реанимации, неврологии, кардиологии, рентгенхирургии. С сентября в рамках программы начался масштабный капитальный ремонт здания. До того в этом корпусе располагались крупные отделения: это терапия, кардиология, неврология, отделение реанимации и рентгенхирургическое отделение. На данный момент, чтобы не прекращать работу, ведутся поэтажный ремонт, завершен ремонт кровли и ведутся ремонтные работы 4 и 3 этажа. Работа кардиологического и неврологического отделения продолжается в штатном режиме. Подрядная организация одновременно приступила к капитальному ремонту фасада здания и его внутренних помещений. Стены терапии решено утеплить минеральной ватой и обшить вентилируемым фасадом. Наиболее сложные и затратные работы предстоит провести на всех 4 этажах здания. Для этого подготовлен план перепланировки отделений. Чтобы доставлять пациентам минимум дискомфорта и ни на минуту не останавливать работу отделений, решено было начать ремонтные работы на 3 и 4 этажах. После их окончания пациентов с нижних этажей переведут на верхние, а рабочие спустятся вниз. Работы планируется проводить с учетом нахождения пациентов в стационаре. Шумные работы ведутся в первой половине дня, во второй половине дня уже чтобы меньше доставлять дискомфорт пациентам. Но в целом здание оно было изношено, все коммуникации, и внутренняя отделка уже не соответствовала современным требованиям. И основная цель этого ремонта – это, конечно, обеспечить комфортное пребывание наших пациентов. Потому что до того, во-первых, увеличится палатный фонд, потому что до того приходилось достаточно большое количество пациентов госпитализировать в условиях коридора. Это, конечно, неправильно, но приходилось. Поэтому я думаю, что по окончании ремонта мы получим комфортное современное здание, которое будет соответствовать всем нормам и требованиям современным. В ходе ремонта в каждой палате для больных появится отдельный санузел и душевая, а также консоль для подачи кислорода и экстренного вызова медицинского персонала. Рабочие проведут полную реконструкцию электрической части здания, системы вентиляции, отопления, водоснабжения и канализования, отремонтируют кровлю. Будет также произведена замена напольного покрытия. Капитальной перепланировки коснется отделения реанимации и приемного отделения сосудистого центра. План перепланировки задуман таким образом, чтобы пациенты получили здесь полный спектр медицинских услуг при высоком уровне комфорта. Все работы планируется завершить в 2020 году.